Я Рыщук Евгений Николаевич, замглавы администрации Херсонской области, депутат областного совета. Сегодня на мой дом э, лицами, неопределенными лицами, в количестве больше 30 человек было на совершено нападение. Закрашены были все камеры видеонаблюдения. Э, обрисовали мне сегодня полностью здание дома, забора, кидали взрыв пакеты прямо на крышу дома. Тем самым, я так понимаю, они хотели поджечь дом. Слава Богу, все прошло. Вот. Они не смотрели на то, что здесь живут дедушка, бабушка, дети. Этим людям плевать. Самое страшное, что я чувствовал, что мы сегодня беззащитны. Полиция просто стояла и смотрела на все это дело. К сожалению, я понимаю, что сегодня можно отобрать должность, можно отобрать дом, можно отобрать все было бы деньги и желание это сделать. И на себе, и на своей семье я сегодня это ощущаю. <клёх> в ближайшие дни я буду в Киеве давать показания на полиграфе. И после этого, я думаю, кто-то должен дать ответ, а кто все-таки заказал меня и с какой целью.